Рейсом Алматы-Дели я прилетел в столицу Индии вчера ночью. Сегодня утром было примерно 10 градусов, но так как у них нет отопления, 10 градусов на улице равняется 10 градусов дома. Я очень замерз, спал, собственно, в чем приехал, и в подштанниках, и в джинсах, и в кофте. Думал даже шапку одеть. Сегодня мы проснулись, прошлись до метро. Примерно 15 минут. Живем мы в таком узком, таком спальном районе, точнее не спальном, жилом, достаточно узком проулке, где много домов, но изнутри все дома очень цивильные. Индус, который нас писал, владеет несколькими квартирами и совершенно бесплатно приглашает всех пожить. Потом пошли на метро. Я начал снимать процесс досмотра, потому что там девушек досматривают отдельно, а отдельная девушка-индуска досматривает девушек. И ко мне подбежал мент и попросил удалить видео. Я что-то стрессанул и удалил все. Все, что я снял от аэропорта до дома. Но, в принципе, терпимо. Сейчас мы гуляем по Дели с аргентинцем. Еще какой-то индус нас встретил. Вообще, если вы на каучсерфинге размещаете объявление о вашем приезде, желающих пригласить вас в гости, либо погулять с вами будет очень много. Мне вот до сих пор пишут. Вот один из них нас встретил. Мы поели. Сегодня у нас меню. Вот такой вот сетик. Это на десерт. Красный лук с каким-то зеленым соусом. Это corn. This is corn? Yes. Это кукуруза. Крем. Yogurt. Yeah. Кукуруза в сливках. Овощи. Тушеные, сыр, панир, индийский сыр. This is dal. Да. Это гороховый суп. Вот такой вот рассыпчатый рис и лепешки. Oh, you know this place. I came here many times. Oh, really? А это мой друг из Аргентины, Кристиан. И сейчас нас куда-то ведут. Вот так вот. Вот такая вот большая столица Индии. В метро я больше снимать не буду. Ничего там интересного особо нет. Но вокзал я обязательно сниму, потому что индийские поезда — это совершенно другой мир. Свернули в переулок. Здесь сушатся вещи. Почему-то колючей проволокой все окружено. На самом деле в Индии вообще люди абсолютно не против, чтобы их снимали. Если надо, еще и станцуют. Вот за исключением того мента. Буду в следующий раз повнимательней. Видео, no problem? А? Окей. Вот, пожалуйста, уличная парикмахерская. Чувствую, мне скоро это предстоит. Окей, thank you so much. Обратите внимание на одну интересную деталь. Они не используют прищепки, они вот так перекрутили веревку, точнее это даже провод. И вот просто между этим проводом зажимают одежду. Ни одной прищепки на всей этой длинной улице использовано не было. Вот такая вот изобретательность по-индийски. Такая вот экономия. Привели в какое-то красивое место. Я уже немного видел в гугле. Сейчас посмотрим, как оно выглядит в реале. И... Та-дам! Ну, достаточно круто на самом деле. Там внутри затоплено. Потом второй этаж, третий. Сейчас я попробую показать с центра. Вот. Красиво. Ничего не скажешь. Люди сидят и просто созерцают. Кто-то фотографируется. No, it was to storage the water. Storage, Water. storage. Yeah, storage water. Окей, Because водохранилище. I think you can take all the water you want. Окей, for city, like, Yeah, for yeah, city. okay, I understand. You find the same thing if you go in Rajasthan, Mm-hmm. and if you go somewhere in Mumbai also, Yeah, you can find it in Jodhpur. mostly because there is a problem of water. Все, это водохранилище. Я понял. Thank you so much.
Это было водохранилище. И такие водохранилища есть во многих известных городах. Только посмотрите, какие подкрадули интересные. Thank you, bro. Very good. Вот такие вот у нас модники бывают в Индии. Бурунду, курва. Я пердоле кипидле! Очень много бурундуков бегает в столицу самой населенной страны в мире. Я представлял себе гораздо иначе. Думал, тут шумно, грязно и очень много людей. Здесь чисто, по крайней мере в центре, где мы сегодня гуляем весь день. Людей не так уж и много, но много машин и шумно. Позже я покажу место, где мы остановились, и оно дополнит ожидаемую мною картину. Вот так выглядит точка по продаже масала. Самый простой ее вариант 10 рупий, они же 10 рублей примерно. Можно купить чашечку масалы. Вот, очень вкусный чай. Сейчас попью и пойду дальше. Thank you so much. Подходим к храму сикхов. У практически каждого храма есть столовая, где бесплатно кормят. Мы не просились, но нас пригласил наш сегодняшний гид. Мы в храме у сикхов. Нужно покрыть голову вот такой вот банданой, помыть руки в умывальнике и ноги в специальном фонтанчике. Снова здесь, в этой странной бандане. Внутри храма не разрешили снимать. Там происходила как раз таки церемония, какое-то пение. Вот. Здесь повсюду таблички «Не фотографировать, не снимать», но абсолютно все фотографируют и снимают. Причем как местные, так и приезжие. Вот такое вот святое место здесь. Вот так вот храм сикхов в Дели выглядит с другой стороны этого бассейна. Мы делаем некий почетный круг по вот такой вот ковровой дорожке. Правильно сказать, церемониальный круг. Или даже квадрат. Церемониальный обход вокруг бассейна напротив этого храма. И после еще будет прием пищи в этом храме, который всегда бесплатный. Я был в Малайзии, в храме у сикхов. Я был в Гонконге. В Гонконге вообще 2 недели ел в храме у сикхов каждый день. И еще мои друзья были в Бангкоке, в Таиланде. Вот такая вот история. Такая вот религия. Так, ну от поесть мы отказались. Точнее не мы, а все кроме меня. Но зато нас провели на кухню. 2000 человек в этом храме могут есть одновременно. Вот так это все выглядит. Вот здесь лепится хлеб, лепешки. Любой желающий может слепить лепешку на общее дело. Здесь готовится вегетарианская еда, только вегетарианская. Пожалуйста, дал. Там овощи. Здесь у нас готовится ничего, чистая блестящая посуда, и там еще несколько котлов. Вот здесь уже обжариваются лепешки. Вот с такой скоростью обжариваются лепешки. А вон там за стеклом уже люди едят. Очень много, бесконечно, с утра до вечера. Здесь кормят людей. А вот, лепешки также готовятся вот так. Просто готовые лепешки. Туда закидывают тесто. Вот здесь оно вот так формируется. И вот тут уже выходит лепешка. За этот период она немного обжаривается с 2 сторон. Получается чапати. Эти чапати уже в конце вручную смазывают маслом. Вот. Здесь их уже выдают. В завершении прогулки по храму сикхов я хочу добавить.
Есть стоит очередь на то, чтобы забрать свою обувь после прогулки, потому что она была босиком. С другой стороны стоит очередь, чтобы отдать мне обувь, то есть очередь из волонтеров. Также есть волонтеры на мытье посуды, на раздаче еды, на ее приготовление и так далее. И вот мне отдали обувь, и я заметил, что мне ее почистили. Просто мы отдали хранить обувь в коробке 4 пары кроссовок, так как моя была черная. Ее была возможность почистить и натереть, они мне ее натерли. Но мы входим в район, который называется Old Delhi. Я сказал, show me hard India, please. И меня привели сюда. Посмотрим. Пока это напоминает обычную торговую улицу, место, где мы остановились, выглядит намного жестче. Все, к нам присоединились еще друзья друзей. Нас теперь сопровождают 3 индуса. Единственное, не понимаю, почему... Why we don't use this way? We can use this way if you want. It's India. It's more interesting. We are in Chandni Chowk Street, so everywhere you can go, whatever you want. При незаполненном тротуаре люди абсолютно его игнорируют. Мы идем по дороге просто. Суть такова, что мы встретили еще 2 индусов, а они мусульмане. В любом храме, где бы мы ни были, нужно разуваться до босых ног. Вот такая вот прекрасная у нас мечеть. Реставрируется еще снаружи и снутри. И вот такой у нас бетонный пол. И я весь день по всем храмам хожу босиком. Холодно до ужаса. Холодно до ужаса. И везде надо фотографироваться. Окей, thank you so much. Hermano. Вот. Yeah, we are capturing photos. Yeah. Vertical, yes. This is really fun. Вот такие вот у нас фотографии. This is my friend. Yes, wait. This is my friend too. This is my wife. He's recording. He's wife. Вот так вот до бесконечности. Фото вдвоем, фото втроем, фото вчетвером, потом все вместе. Но в принципе нас водят. Мы тоже какую-то пользу приносим. Вот они, видимо, хотят стать гидами, показывают фотки своих гостей, туристов. Видимо, делают портфолио. В принципе, мне несложно постоянно фототься с ребятами. Зато сэкономили кучу времени, посетили много достопримечательностей. Все они, кстати, были бесплатные. Не знаю, было ли так специально подобрано или нет. В любом случае, приятно. Показали нам вот такое вот секретное местечко. Какой-то небольшой вид на старый город. Но проблема в том, что в этом здании, видимо, изготавливают специи, либо там перемалывают их, скорее всего, фасуют. Вон много мешков лежит, а снизу продают. И тут все кашляют. Просто до бесконечности. Видимо, какие-то испарения. О, гуд, давай фото, конечно. You will feel here like you are a celebrity here. So that's Ну, вот такие вот у нас сейчас будут фотки. Thank you so much. Вы только посмотрите, как можно из одного магазина сделать 2 магазина. То есть тут человек сидит, готовит чай, масала, а по этот огонь люди только что грелись, и над ним уже второй торгует.
Вот, пожалуйста, ларек и чайная. И все на одном, не знаю, на 2 квадратных метрах примерно. Где-то на проходе просто. Вот таким образом все это размещается. Вот такая вот получилась прогулка. Думаю, на сегодня хватит. Едем домой, а завтра уже уезжаем в Варанаси. Как и обещал, показываю райончик, где мы остановились. Здесь достаточно колоритно. Вот ребята в очереди стоят за едой. Собаки почему-то у них вот так все одеты. Пописал пёсель. И идем дальше. Овощная лавка. Вчера здесь покупал овощи. Сегодня национальный праздник Индии, чуть ли не самый главный. В центре города будет большой парад. Вот здесь, видимо, еду раздают. Да, бесплатно. Очередь вот такая выстроилась. Вот такая вот очередь за едой. Собственно, у меня вчера мент, поэтому и попросил удалить видео. У них перед большим мероприятием особый контроль. Много шмонают в метро. Многие площади перекрыты, чтобы случайно не было какого-нибудь митинга или протеста. И также даже достопримечательность Indian Gate вчера была закрыта. Я ее так и не посмотрел. Please? Okay. Вот мне сейчас уступали дорогу. Думали, кто кому уступает. Очень узкая дорога. Вот тут идут люди, но иногда они паркуют мотоциклы здесь. И тук-туки, машины, мопеды с трудом разъезжаются. Вот такие свалочки. Вот сюда выкидывается мусор. Вчера мы выносили мусор, спросили у нашего хоста, куда выкидывать. Он сказал, ночью, просто ночью выкидывайте мусор на свалку возле дома. Вот и все. Провода. Все хаотично. Кто был в Таиланде или во Вьетнаме, я думаю, уже видел нечто подобное. Овощи, фрукты стоят очень дешево. Индия как самая плодородная страна, насколько мне известно. Хороший климат, хорошая почва. Все у них растет. Вот еще один пёсель. Все пёсели вот так вот одеты. Какие-то, даже, я так понял, это просто уличные псы. Уличные псы, задерите вверх носы. Давайте скажем, давайте скажем. Сим-карту, кстати, вчера мне не продали, всячески усложняя условия. Чтобы купить сим-карту, ты должен иметь номер местного, как бы поручителя. Наш друг дал номер, но они просили еще один номер и адрес. Я им и это предоставил, как будто бы они хотели взятку. Сим-карта стоит 300 рупий. Многие туристы отдают 300 и 500. Вот за эти 500 это как бы за помощь, чтобы не было никаких дополнительных вопросов к тебе. И сим-карту мне так и не продали. По итогу она сказала, извините, у нас сервер сломался, приходите завтра. Вот я иду. Идти примерно километр до метро. Как сказал наш друг Роман, это индийское имя, как он представился, Роман. Это средний класс. Квартира у него на самом деле очень хорошая. У него их несколько. Целый этаж он себе купил. Там евроремонт. Все цивильно. Но, видимо, не хватает специалистов. И у нас периодически ломается электричество или заканчивается вода. Снаружи выглядит ужасно опасно, но достаточно мирно. Здесь никаких проблем не было. Такая вот фруктовая лавка. Гранаты продают, виноград, мандарины, яблоки, бананы.
и кокосы. На перекрестках чаще всего очень шумно. Они, пересекая перекресток, они оповещают друг друга сигналом звуковым. А так как машин много и перекрестков много, это превращается все в один сплошной сигнал. Очень много коров и собак, но нету котов. Вообще нету котов. Даже не лазят где-то по крышам. И дома я не видел ни у кого котов. Я спросил: ребята, где коты? Мне сказали, что котов съели собаки. Не знаю, насколько это правда, но вот котов я не видел. Одного кота видел только возле мечети. Все, это перекресток, и вон уже метро. Вот тут ходит метро. Уровень шума не дает возможности больше записывать видео. Я подхожу в офис по продаже сим-карт. Вот такой вот офис. Здесь продают сим-карты. Надеюсь, продадут.